dark tunnel, wheel rattle, and the smell of death. That's how our journey to D6 began. But our goal seemed closer now. According to the map, there are several ways of reaching D6. Now, the closest one is through the facilities near Kievska. Okay, we try that route. Kievska? I've heard strange things about that station. There was an explosion in the dump, and lots of people were buried alive. Rumor has it they survived, but no longer in some of the U.S. Артём! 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 Wake up, Артём! Wake up! Wait, he's coming to. Put the light away, you're blinding him. Артём, are you okay? Can you stand up? Артём, who is that? We're arriving! There's an airlock here! Great, stop here! Здравия желаю, братья и сестры. С вами, как всегда, Такер Кейн. Мы продолжаем проходить метро 2033 редукс версию. Это у нас глава 6. D6. Всем приятного просмотра. Влад, get your tools ready. We need this door open. Артём, you stay here and cover our backs. We don't need surprises. Черт, I don't think we're going too smoothly. What's your best? Okay. Vladimir, find the first block chart. Orlo, look here. First we connect the wires, then on my mark we throw the switches. Отлично, у нас теперь огнемет. Something's out there. Something's closing in. Ignore it. The Nasalysis! Fire! Все-таки огнемет очень эффективен, только жрет, скорее всего, топливо пиздец как много. Кто? Let's get us out of here!
Эй, чего не меняет? А чё они не залезли-то обратно? Или не надо? Это по скрипту, типа. Okay, let's get ourselves together. There's a long road ahead. Okay, guys, this is the door leading to D6. What's that? Shit. He's stuck in here. Okay, go for it. Так, огня 100. Бля, пиздец, патроны на дробовик вообще нету. Ну давай хули, огнем будем пользоваться. The chaos of the tunnel was locked away behind the airlock gates. They seemed invulnerable. And at that moment, so did my comrades. All right, we've broken through. Let's do this fast and smooth. Ullman, you're in charge of the assault team. Boris and Stepan, you cover the comedian. Artyom, Vladimir, stay close to me. Okay, ребята, let's do it. Hey, what the hurry, Colonel? How about sitting down and having a smoke? We're way too nervous. It's no rest for the wicked, as you know. Farewell, my soldiers. Great deeds await. Great deeds? Somehow I'm not going to be honest about holding my mark in history. Here's the first challenge. Artyom, flip those breakers. Now that's a funny looking thing. Speedy, it's broken. Секунду, я лампу немного поднастрою. Артём, you all right? Да, да, в порядке. Дайте мне только сообразить, что делать. Точнее, найти кое-какое место. А чё это не откроется? Мишка. Чё это было? Где? Не здесь. Видимо, назад придется возвращаться. Это не открывается. Здесь тоже ничего, да? А вот же, блин. Тьфу, я слепой, конечно. Тут еще. Yourself a medal. Ullman, check the pool. Oh no, I ain't going.
It's dark and scary there. Shit! What's your language, soldier? It's not language, it's shit. Literally, I stepped in it. Oh, but that's a great sign. It's not a sign, it's an omen. If there is shit, then something left it here. Offense is the best defense. Vladimir, stay with Artyom. You both stay back. Okay, let's go. Oh, Carla, I can't fight in such an environment. It stinks so much, I lost the sense of smell. Ольман, I wish you lose the bad jokes, please. Пещера, заметка первая. Все идет как по маслу. Ольман валяет дурака. Мельник привычно угрожает ему нарядами вне очереди. До цели остается совсем немного, и теперь нас уже ничто не остановит. Мы выходим победителями изо всех схваток. Прав был хан, когда сказал, что на всей земле не было и не будет опаснее, более опасного хищника, чем человек. Помощь! Да блин. Слишком долго перезаряжает эта херня. Да идите в жопу. Иди, блядь, я же вколол себя. Надо было все-таки травы, которые гребаны оставить. Да иди в жопу, чё меня-то сразу? Иди нахуй! Ебать, чё рвануло. Да ладно, патронов нет. Надо было экономить. Clear corner. Looks like we're through. Take a look what's behind.
behind the door. Эй, я же нажимаю. I swear on your memory, they won't rest while I'm alive. The goddamn beast. Okay, there's a pumping station ahead and a sewage pool. We'll need to open the door. Give me a couple minutes. Где у стол? Okay, go for it. Just a little more. Заметка вторая. Я вроде бы не виноват в их смерти, и все же чувствую свою вину. Слишком рано радовался тому, как бескровно мы преодолели весь этот отрезок пути. Накликал беду. Не смог оказаться в нужное время и в нужном месте. Протянуть товарищу руку, вытащить его с того света. Втянул этих отважных ребят в авантюру, которая стала для них последней. Наш отряд, и без того маленький, поредел еще больше. Когда я смотрю на свои ладони в свете костра, мне кажется, что они перепачканы кровью. Где его ствол, блядь? Yes, yes. Orman, check the pool. Oh, I always get the most interesting jobs, don't I? All clear. Let's move. Что-то все так резко стихло. I'll check it out. Careful, man! Careful! What do we do next? Ладно. There's a passage down there. It's our only option. Let's move quietly. What was that? The freaking assassins. You've been found out. Watch out. Надо было все-таки рельсы взять. Okay.
Да я ж тебе в упор выстрелил. Surprised. What's up with that? Looks like a blast door. Okay, go for it. Got it. Artyom, take a look at that room. Meanwhile, look for an exit. Good luck. Так, вот и новая вражина. Пауки, боящиеся света. Бля, что-то они совсем быстро тут передвигаются. В этой сложности имеется в виду. Так, куда мне идти? Сюда, что ли? Не, вряд ли. Я туда не пролезу. А, надо это огнемета выжигать. Так, куда надо было? А, вот же дверь. Снес, блядь, дверь. Эй, ты чё? Получено достижение вор.
Заметка третья. Я слышал байки о том, что метростроевцы не были первыми, кто рыл в бурой московской земле ходы и убежища. Тайные ходы и галереи были устроены под городом еще при первых русских царях. Но те мастера, которые строили эти катакомбы, натыкались на пещеры и лозы совсем уже древние, вырытые неизвестно кем и невесть когда. Но их безымянные строители сгинули тысячелетия назад, оставив после себя только идущие из ниоткуда в никуда бесконечные коридоры. И вот, сотни поколений спустя, теперь я, последний человек, ступаю осторожно по их следам в никуда из ниоткуда. Че звук такой некачественный? Блин! Хотелось перепрыгнуть. Гребаная паутина. Так, эту дверь не открыл. А, вот же. Рубили. Чем он щелкнул, блядь? Артём! Нет! Thank God, it is your life. We lost them. Fuck! Okay, silence. A sound from the tunnel. Can't you hear it? Something's approaching. What's up? Like an automatic system. I'll check it out. Somehow I have a bad feeling about this. All clear. There's no other way. Gotta take it. So the next station is D6. Close to D6 now. It was hard to believe that we'd found a legendary command center. But was it worth so many lives? Soon, we would know the answer. Бля, с одной стороны, все-таки жаль, что я... абзац или там... рельсы себе не оставил. Теперь с этим вот дуплом приходится ходить. Так, мельник тут интересно в этой версии даст мне патронов? Если честно, немного сомневаюсь даже. Careful, damn it! 20 years without maintenance is too much, even for Soviet military structures. Everyone watch your step, especially you, Artyom.
Looks pretty clear. The control room should be there. Well, let's check it out. Holman, Vladimir, stay here and cover our asses. We never know what's coming. Artem, come with me. Так, секунду, я тут лампу немного отрегулирую. А то прям глаза светит. Так, сколько у меня есть чего? Ладно. Будем считать, что на все про все хватит. Давайте, полковник, уже побыстрее. Так, сразу ищем. Сразу ищем ништячки. Тут ни черта. Идем дальше. Тут вообще хер знает что, наверное. Да. Опа. Это не зря тут оставили. Вообще-то я хотел было часы проверить, да ладно. Это не особая разница в этом. You know, I imagined everything just as it is. There's something about these objects. They're Soviet soul. But you wouldn't know about that. It says here on the top there's an air filtering system for emergencies. These systems were built to last, so there's a good chance it still works. Знаете, этот голос на самом деле, хоть и реально, блять, явно видно, что это актер где-то 30, максимум 40 лет озвучивал. А самому Мельнику 66. Хотя в редукс-версии он помоложе выглядит немного. А вот в оригинале, ой, пиздец, этот, блин, настоящий старикан был. Nothing good, блин. We gave these machines too much credit. All these mechanisms have to be fixed by hand. Artem, there's an auxiliary startup system. Go upstairs to that ledge. I'll tell you what to do when you get there. Если здесь озвучка вот этого вот этого актера немного подходит, то в оригинале вообще не подходит, вообще никак. Так, четвертая. А, все что ли? Я думал. Я думал, намного дольше будет. Like in old Hollywood movies about Soviet Union. Hey, Colonel, what's up? We almost fell off. All good. Artem, let's move out. Enough playing with the equipment. Не только в старых фильмах, хоть, блять, разрабам хватило здесь самой немного поиронизировать над ситуацией, над клише. А не просто тупо вставить его. Thank God we don't have to go all the way down.
No, something feels very wrong in there. По этим вот хуйнюшкам сразу можно сказать, что полковник не врет. Ольман, go left. Professor, to the right. Артём, cover me. If the plans are correct, we need to go there. But how can we open this gate, huh? Any ideas, Артём? Так, для начала вот это обчистим. Так, насколько я помню, здесь мельник, вот эта херня должна включить, в общем. А, вот же. Или можно самому это было делать. Ну ладно, хер с ним уже. Потом как-нибудь, если будем в будущем играть, а я думаю, обязательно еще поиграем. На стримах, может быть. Это не особо важно. Попробуем сами включить. Опа! Ольман, let's go! Опачки. Опачки. Now quiet. Come on. Опачки. Опачки. Опа. Что это вывалилось? Книги, что ли? Ольман, hold the door. Владимир, that's your field. What do you need? Let me think. Instruction A124, page 3. Panel DS22. Alright, there it is. Superb memory, Vladimir. I always said the army was a worthwhile institution. All the training finally paid off. It's working. Now that's hard work. Excellent. First, died. Second, destroyed. Third, fourth, fifth. Eight? Ten? Jokey-pokey, that's just killing me! Here's one. Now I'll get all the info. What the hell? What happened? Battery backup depleted. What about manpower? Well, it looks like the reactor is deactivated. We won't be able to start it from here. We need to start the reactor manually at the lowest level. From the schematic, it's not that difficult. Almost everything is automated. Hey, stop laughing! How do we go down? Well, there's a lift just one level down, but there's a slight problem. To power it up, we need to switch off everything, even emergency lighting. Then there is no other choice. Do it. Thanks for... Блять, первый не нашел, ладно, хер с ним. Так, заметка вторая. И все-таки трудно поверить в то, что это строили люди, а не гиганты-циклопы из древних легенд. Не только я. Но даже балагур и шутник Ульман притих, когда попытался представить себе размеры этого места. Что это за секретный объект, куда и кем он был, когда и кем был он построен, и зачем? Куда ушли его хозяева, и почему никто в метро никогда ничего о нем не слыхал? Под ногами ковер из гильз. Можно было бы подумать, что тут кипел жестокий и отчаянный бой, но вокруг нет ни тел, ни костей. Что же здесь произошло? Володя, stay here and watch the readings. We'll be fast. Артём, Ольман, follow me. А вот сейчас это и узнаем. Если, конечно, не в курсе сюжета. Shit. I knew it wouldn't be that easy. Here come the sons of the apocalypse. Ольман! Change of plans. You stay with Vladimir and defend this position. If anything happens, I will send Artyom. Good luck to us all. Блять, после портала как-то все тут
темновато, глазам больновато. Черт побери, да shit all over the place. It's disgusting. Так, сейчас лучше сразу приготовиться. Ага, радиация пошла. Открывайся. Аптечки. Опа, она. Все. The lift is over there, but the door is locked. Okay, we'll have to go around. Advance carefully. We'll cover each other. Доставай огнемет. Our little friends are here, I see. And to daddy, you bitches. Блять, что за хрень? Блять, они в этой версии еще более мерзкие. Достижение Патологонат. Фу, блядь, ну и мерзость. В норме, товарищ полковник. По вашему голосу так не скажешь. Осторожно! Да бля, я же их поджигаю. Какого хера? Так, все, я когда. Экономим эти аптечки. Так, это все, да? Ага. Опачки. Заметка третья. Что это за существа? И можно ли и назвать их существами? Зародились ли они на развалинах старого мира и сами или как эти как этот подземный город были созданы людьми? В них нет ничего естественного. Их природа противна нашей. Нам нужно уничтожить их до последнего. Потому что иначе они уничтожат нас. Это так же, как с черными. Этот мир снова будет нашим. Или создания, которые пришли в него после людей, сожрут нас всех до единого и двинут эволюцию дальше. У нас нет выхода, нет выбора. Возвращаемся во владение своих предков с огнем и мечом. Мы вернем себе наследие наших отцов, которое принадлежит нам по праву. И мы выиграем эту последнюю битву. Или сгинем окончательно. Да ну что там, заходить собираешься? Эй. Okay, this is the lift. I hope it still works. People of Metro, we have awaited your arrival. We are those who are called the Invisible Watchers. Your time has come. And now you will feel our wrath. Woman, stop screwing around. Colonel, I have activated the loudspeaker. I have the signal from the lift switchboard on my console. I'll switch it on. Invisible watch. How can you believe in that crap after all this? Эй, нажимайте. А, он не спал. Да, все. Владимир,
If only you could see that. Okay, get ready, Artyom. It's going to be hot. Да, это же скач, конечно. This shit on the floor is toxic for sure, and all the gas. We won't last long here. Так, лучше достать огнемет. Да где? Откуда? А, назад! Блять, убили все-таки. Ладно, попытка не пытка, как говорится. Что за... Чё это было вот, блядь? Сзади, что ли? Чую, разрабам самим было очень неприятно разрабатывать всю эту гадость. Here's the staircase. Artyom, I won't lie to you. I'm afraid. Let's head into the bunker. The sight just makes me sick. В этой версии не знаю даже. Может и более мерзкие, а может и нет. Это кому как, мне кажется, уже. Okay, where is the lever? I knew you could do it. Colonel, the system is automated. Just enter the command. Sure. А чё не открыть? Never thought of being such a mess. Okay. Enter starter. 1, 2, 3, 4. Looks simple. They built it so even a fool could use it. Чё не открывается? Черт подери! Oh well, we won't do any better than that. Let's go, second! Sure, man, what the hell was that? Now this shit is fighting back! This gets worse every minute. Yeah. Так, manual activation system, hydraulics, sure. Artyom, you won't believe what you have to do now. Can you see the crane on the ceiling? Get to the cabin. It's a backup activation system with a capture mechanism which will help us lift the rods. Try to get there while I distract our friend. Okay, let's move. It's now or never! Да что это херня? Ладно, хер с ним. Здесь что? Ага. Ай, тварь! Куда? Где? Ну, держись, мразота. Сейчас мы тебе устроим цирк. Я у мамкин кранчик. Attention, road removal in progress. Half-back.
нравится или тварей. Будешь знать, где искать источник радиации, тварь. Да, бля, не туда. Черт, Мэг. Ты бедный властный лист. Но тем гадом, что в прошлом everything was built in pits. We should do this right for now. We'll come back here later. Зачем есть? Ладно, хер с ним. Just need to prepare better. Let's leave the entire ones first. Пальчики, это мое. Заметка четвертая. И снова мы отправляемся на поверхность. На этот раз во все оружие. Ульман шутит под нашими ногами. Ульман шутит под нашими ногами дрожит земля. Но мне кажется, я и вправду чувствую эту дрожь. После всего, что нам пришлось преодолеть, нас не остановит ничто и никто. Враг будет повержен, обращен в пыль и пепел, так как мы всегда поступали со своими врагами. Одного не могу понять. Почему же черные не пытаются остановить нас? Не ждет ли нас засада? Дурные предчувствия, которые меня мучат, уже давно все сгущаются. The metro tunnels will once again be filled with fast silver trains. Everything will be... Yeah, everything. Почему у него голос такой, как будто в маске болтает, хотя маска снята? И что за баг постоянно такой ходит, как будто... Иногда выше мы мельника, иногда ниже его. Okay. Let's keep it together. Artyom and I will go to Stankna to correct the aim. А где патроны? I'll be in contact. But it's clear. Good. Artyom, let's go. Good luck, guys.